Доброе утро, уважаемые подписчики нашего канала Автопригон НИА. Сегодня мы снова в Вильнюсе на авторынке Гаринай. И по вашим многочисленным просьбам пройдемся по некоторым из машин, которые вот вас особо интересовали. Там в комментариях вы просили. Вот. Допустим, это у нас Volkswagen Passat B5 Plus B6, пардон Что-то я уже B6 Passat 5750, 2006 год Довольно-таки Свежак И э, Судя по состоянию Ну, то здесь сложно, сложно конечно Сейчас сказать, нужно проверять все Но салон, салон, конечно, здесь шикарный Это капец пол, Ну, машина, видно, что на полном фуле э, один из таких хороших вариантов надежная машиночка это двухлитровый дизелек это вообще идеал следующее хотите вот очень часто вы спрашиваете у нас октавии. вот у нас есть октавия 2005 года 1.4 бензин пробег 168 тысяч 2650 резина Новенькая хорошая резина у нас здесь есть. Вот. Ну а в принципе во всем остальном это как обычная октавия украинской сборки из вот Что у нас здесь Туран? Туран из Германии 4000. 150 евро 19 дизель 77 киловатт очень хороший двигатель тоже самый лучший двигатель э, кто хочет э, себе дизелек то экономный хороший двигатель это 19 или либо же двухлитровенький а 6 а 6 она что тут 2000 евро 2001 год 2.5 турбодизель. 2.5 мы не рекомендуем брать, потому что данная э, серия машин имеет дефект, который, э, ну, соответственно, э, считается, что 2.5 дизеля не очень надежно. Так что не рекомендуем мы 2.5 дизеля брать. BMW 116 2005 год э, 4350. 350, офигеть, я сам себе такую взял. Вот она, на тряпке. Так, в принципе, аккуратненькая машинка. Ну, если нужно будет э, делать уже более какой-то подробный обзор, э, мы уже, как, как правило, для клиента уже делаем. Если есть интерес, мы проверяем полностью машины. Вот, Беха. Эту можно не снимать, потому что что с ней? Она убитая. Она убитая. Убитые машины в Европе выглядят примерно вот так. А что в ней убитое? Все убитое. 6000 тысяч евро. Убитая вот эта вот убитая машина, хотя на вид как по мне, так очень даже неплохая. Беха, еще одна. Тоже это два с половиной бензин. 2005 год. 5500 евро. 5500 евро. Светлый кожаный салон. Все как люди любят. Троечка есть такие вот Тойоты. Есть такие вот Тойоты, Версо. Цена не указана. Из Франции. Очень часто машины здесь из Франции приезжают. В принципе, как бы, если вы покупаете машину в Литве, здесь, это же не значит, что она прям ездила всю свою жизнь в Литве. Как правило, она приезжает сюда Авозами. она э, может быть на французских номерах на немецких она может быть э, на бельгийских номерах это вот неплохие машины то есть в принципе всегда все стекается а здесь все покупают кому нужно ТТХ обращайтесь что-то здесь еще в ней осталось конечно это наверное такие машины привезли поддонора поддонора тоже можно найти здесь машину не знаю сколько это стоит и нужно ли вам это так, такие корчи если даже их смотреть не хочу ну ладно посмотрю часто люди с бюджетом небольшим обращаются 96 года четвертое а 1200 евро то есть если вы продали Ланос и у вас есть 200 евро, 1000 вы нам надаете за услугу, э, за услуги, за пакет документов, за поиск, за доставку машины. И за 1200 у вас получится взять такую машину. Ну, это лучше, наверное, чем Ланос. Хотя не уверен. Opel Astra Coupe GTC 3600 2007 год 1.7 дизель короче из Франции что можно сказать машина я когда-то на такой машине катался очень такая она удобненькая молодежная красивая кто-то мне пишет вайбер вот Потом Volvo. Мы, кстати, сегодня взяли Вольво очень классную S60. Это у нас... Или мы S80 взяли? 60. Это S80. 2007 год 6700. Ну, Вольво это машина, которая, конечно, стоит таких денег. Очень, очень... Вольво это... Это все. Это все, что вы хотите знать о комфорте. Это Вольво. То есть это ну, машина надежная, помимо всего прочего. Так, это какой-то хлам, смотреть не будем. Этот старичок тоже, наверное, никому у нас не нужен, хотя для особых ценителей. Вот такой немец, немецкие номера, да. Вот. Ешка 2.5, дизель, 93-й год. 3000 евро. 3000 евро. Я Ешку недавно взял за 3000 евро 2000 года 3.2 турбодизель. Можете посмотреть на канале, тоже есть обзор. И это 3000 евро. Да, в чем разница? Разница, конечно, огромная. Volkswagen Golf тоже часто спрашивают. Вот. Пишут, что 90 тысяч пробега. Я, конечно, сомневаюсь. 4000 евро что-то ну, дешево, как по мне для гольфа такого, что-то с ним значит не то. Вот Тойотки пошли, как правило, из Франции. Вот, Toyota corolla Verso, 2007 год, одиннадцатый месяц, почти 2008, 5600 из Франции вот рядом такая же стоит за 5500 тоже 2007 год 11 месяц хороший такой семейный автомобильчик как бы нужно из франции пожалуйста ну и конечно наша любимая троечка это трехлитровая тройка в кузове туринг мы такую кстати вот на днях взяли скоро пригоним это по моему из италии вот, мы взяли за три, о, и этот тоже за три. В принципе, <плёк> да, за три можно как хорошую машину взять, так и <плёк> плохую. Стоит это долго, <плёк> что-то <плёк> с ней может не то. Конечно, она тут на коже, э, ну, правда механика. Ну, вот, в принципе, э, ну, вообще, вы не рассчитывали, что здесь можно купить за 3000 евро супер крутую беху от 3000 в принципе можно уже начинать смотреть от если речь идет о тройке вот таких вот годов Toyota RAV4 из Франции 10 900 2000, почти 2011. Раз в два дороже. Так что обращайтесь, пригоним. 1000 у нас стоит пригон, независимо от стоимости машины. Хоть это будет за 10 штук машина, хоть за 1200. По барабану. Работаем со всеми вариантами. Идем дальше. Автомат, прям написано для таких вот закупов, которых которые не знают литовский. Но ну, мы то знаем. 2005 год Корола из Германии, идеальное состояние. 4,300, 1,6. Э, 1,6. Это, наверное, бензин. Вот. Ну, ха -ха. можем поверить да, сложное, идеальное состояние. Вот еще тут разные Тойоты с Франции. Как правило, вот гольфик. Кто хочет гольфик. 2000 год, две штуки евро из Германии. Дизель, дизель 1.9, хороший мотор, простенькая комплектация, машина, ну, ту... 2000 евро. В принципе, надо ее смотреть, проверять. Обычно такие гольфы начинаются от 2500. <зывателись> Зафира. Есть у нас любимая машина, которая часто спрашивают, Opel Zafira. Мы уже не одну пригнали. А... ну, смотрим. Значит, это 2.100, дизель 2.2, без турбинки здесь. Значит, 2003 год на коже, на коже, боже, Зафира на коже. Это, боже, какие-то цветухи, Это не то, на чем ты ехал в прошлый раз, когда ты там сидишь, как на табуретке. Тут пипец на полном фуле. Тачка, ну, на ручке. И здесь еще вот стоят, сл слышишь, тут стоят уже эти сидушки. Короче, она всеми местная вообще-то, это Зафира. Вот, в принципе, хорошая машина, очень показала себя надежной. Ну, нужно смотреть тоже, э чтобы она была по кузову, но они, они не склонны к ржавению, как правило. Так, вот, Шкода тоже спрашивали с Skoda, 2005 год, Октавия. Значит, 2650. 1.9 турбодизель. Очень хороший двигатель. Вот такая вот Шкода. Не? Долго стоит. Те, что долго стоят, это что-то не то. С ней, значит. Автомат BMW 320, двухлитровый дизелек, 3,550. Вот такая вот троечка. Кто хочет троечку, 3550 это в принципе адекватная, довольно таки цена, за которую уже можно начинать смотреть тройку. Не вот. не так, не так. Да, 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 кстати, неплохая троечка. Если троечка 3, если две с половиной, как мы сегодня еще смотрели. Две с половиной это вроде как нормальная была, но что-то там было с коробкой с рывками переключаются вторую на третью мы короче такие не рекомендуем брать машины <реклама> вот э -э ну это на тряпке да ну понятно то есть вот 2006 год октавия двухлитровый <реклама> дизель а пятая 3700 люди 3700 у нас сколько такая 8 по моему да а может и 910 3700 пожалуйста э -э рядом у нас идет наш постоянный клиент троечка, но эту мы показывать не будем. Фабия, 2750, пожалуйста. Шаран. Шаран, 2005 год. Хороший автомобильчик, 4350. Ну, это как Зафира, только дороже. Ну, соответственно, качество считается, что немножко другое. Вот. Ну, в принципе, такой семейный автомобиль. Семейный хороший принципе, цена адекватная на него. Если кто-то шаран хочет, то, в принципе, это нормальный вариант. Рядом вот королы, ну да, корола Верса. Ситроенчики, кстати, вот эти вот, они не сильно дорогие. Вот, допустим, это 4 свеженькие. Вот еще одна Шкода, просили его не, Шкоду не, один раз, 4, 750, это 2008 год, двухлитровый дизель. Вот еще одна зафирка, 2004-2005 год, 2300. Это, в принципе, ее нормальная цена. Вот. Нормальная цена для зафиры. И вон еще одна зафира. Зафир на самом деле и здесь много, и в Литве ездит. Машины практичные, машины вместительные. Двухлитровая Зафира. Мы, как говорится, два дня из Германии, чувак пишет. Ну, кстати, может быть, все может быть. Два дня, как приехала из Германии. Два дня, как сошла с конвейера. Кстати, вот Фабия. Ой, Румстер, господи. 3900. 2000... 7-8 год 1.9 турбодизель. Румстер. Вообще uh -huh. прикольная машинка. Да, такой дизайн у него. Посмотрю. Ближе вот это вот такое вот у него есть сиденье тут, окно такое интересной формы. Ну, Шкода и Шкода. Надежный автомобиль. Volkswagen. Этот, лупо, кажется, если не ошибаюсь. 2002 год, 1799 евро. Э, ну, такой вот малыш. Вот. В принципе, вот еще О, RAV4, кстати, вы тоже спрашивали. Подуставший 2 бензин А цена, я не вижу цена. Ну, за такое, думаю, что будет 4, как минимум, 4,5, наверное. Вот. А, ну, машин здесь, конечно, очень много. Вот есть площадки, которые чисто Францией занимаются. А, чисто французские машины. Мы на такое сегодня откупили. Volvo. о котором расскажем. В одном из видео, вот. И соответственно, вот она уже стоит наша Вольвочка с Франции на транзитных номерах Литовских. Сейчас мы едем дальше в Эстонию, ставить ее на учет. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!